сегодня я буду снимать видео про мои статусы ВКонтакте. Я, то есть, вам буду читать статус, и буду объяснять. Первый статус. Моя жизнь, мой выбор, мои ошибки, мои уроки, не ваше дело. Итак, то есть, моя жизнь, и вы не должны вмешиваться в мою жизнь. Даже мой выбор. Я выбираю, что хочу. Короче, вы не должны за меня выбирать. Я не про вас сейчас говорю. Это просто такой позитивный, типа, это статус. Мои ошибки. Я должна исправлять эти ошибки, не вы. Я вас не вмешиваюсь. Дальше, мои уроки. Ну это... Все равно за меня никто не будет делать уроки. Дальше, не ваше дело. Понятно. Не ваше дело это делать уроки. Ладно, у меня сегодня позитивное настроение. Я сегодня... Пипец, короче. Так, второй статус. Я, конечно, не зефир, но тоже не против побыть в шоколаде. Я, конечно, не зефир, то есть это как бы прототип зефир. А на самом деле я не совсем такой сверхъестественный, но я тоже не против быть супер. Как так вот я перевела. Короче, я тоже не против быть самой такой естественной, такой красивой. Ну, ладно, поняли. Третье. Почему такая несправедливость? Учителя одеваются как хотят, а ученики должны носить форму. Вот что-то реально несправедливость. Сейчас вот, наверное, кто смотрит это видео и точно понимает меня, что что-то фигня реально. Они должны носить какую-то там что-нибудь платье, всякие там брюки, а вы должны форму носить. Нормально вообще. То есть вообще несправедливо. Четвертое. Какое страшное слово. Завтра в школу. Ну, конечно, завтра не в школу, у меня каникулы. У меня осталось 11 дней до окончания каникул. То есть, это я маме, например, говорю: мама, завтра в школу. Какое страшное словосочетание. Она ржет, я, вообще. Реально, это... Ну, завтра не в школу. Реально, это очень страшное словосочетание. Следующее, пятое. Заключительное. Слово можно обидеть, а словарем убить. То есть меня можно убить словарем. Словом просто вот, ладно тебя за все, это можно обидеть. А словарем там столько слов. Это нереально выучить вот это вот все. И вот, и короче, этим можно убить человека. Это вообще. Ну что, надеюсь, вам понравилось мое позитивное видео. Статусы были позитивные, веселые, и вы, наверное, сейчас с веселым настроением. Спасибо за просмотр. Делайте лайки и подписывайтесь на мой канал. И делайте комментарии.